Я не понимаю, это что за радуга на сцене? Леша, это твоя форма? Что в декоративе было, то А ти чого такий в рожевому, як баба, Тоже мені пересхілтом? Ладно, якщо ми втілися в кольори кожного свого факультету, то ж представимось. ФФБС! припод, все на сцене, поехали! А вот что ты хотела с первого номера? Добрый день, уважаемые телезрители! В эфире программа «В мире животных» и ее несменный ведущий Николай Драсту. Сегодня мы поговорим о студентикусе мажорикусе. Студентикус мажорикус обитает на диких и неприступных полях Данте и Делюса. Они, как и коалы, ничего не делают, но, правда, едят всю зелень своих родителей. Студентикусы мажорикусы конкурируют за самок с помощью окрасы. Окрасы Бентли, Порше и Феррари либо очень сильно пародирует своих собратьев, студентиков, умникасов. А также очень примитивно имеет лексику. Скажем, ну что, вам жалко 60 поставить? У меня папа Бентли заберет. И наконец у нас в ВКонтакте подписали несколько картинок. Давайте их прокомментируем, пожалуйста. Это картиночка, а она нас выселяет из общежития. Следующая миниатюрка Барсы в общежитии «Кто курил?» Программа «Знак якости». Наступно, будь ласка, это объявление о ценах на экзамене и последнее, конечно, субботник в парке Киото еще долго вещать в зеркало в ванной будешь? Мне уже на тусу собираться надо. Тоже мажор ему не нравится. Известный диджей Армен Ван Бюрен на самом деле армянин, а зовут его Армен Ван Бюрен. А у нас миниатюра. Донецкий абитуриент узнает результаты поступления в Киевский вуз. Слышишь? Ну что там, а? Доброго дня, ваше прозвище? Уасян Дирикон меня зовут. а за паспортом? Вишневский, Вишневский. Вишневский, Вишневский. Шербина, Матвієнка Кисле. О, Вишневский! Вітаю вас, Вишневский! Ви поступили! Отримайте! Ось, будь ласка, ваша переписка. Стоп! Стоп! А вы кто такие? Куди вы? Это со мной. Як це с вами? Кто вы? Семья, семья. работе в Макдональдсе Вильна Кися! А у нас один из выпусков программы «Жди меня» Эта печальная история началась в далеком 93-м году Два брата-близнеца потеряли друг друга Они жили вместе Все делили пополам даже деревянные игрушки, которые их папа прибивал к потолку. И однажды в Рио-де-Жанейро одного из братиков унес орел. Итак, встречайте героя нашего программы Александр, младшенький братик. Я не видел уже своего брата 15 лет. Я не знаю, живой ли он, но и сейчас он выглядит примерно так. Александр, мы поздравляем! Мы нашли вашего брата! Встречайте! В последней серии «Дивития» Гоша Куценко шукает свою сестру причем лысую. Для повышения посещаемости пар преподаватели переносят занятия к бимаркету. Так сказать, образование в МАЦы. А а, а а. Олег Лешко – частный гость на разных ток-шоу. Итак, представим панели много перепутал съемочные площадки. Добрый вечер, уважаемые зрители. Олег, подскажите, пожалуйста, как вы начали этим заниматься? Доброго вечера. Вы знаете, мне повезло в жизни, и я очень рано понял, чем мне доведеться заниматься. Ну, і врешті-решт мене ж покликав народ. А говорять, що в таких случаях нужен, ну як сказати, покровитель. Ви знаєте, це так, і мені повезло і тут. Я в своєму часі знайшов справжнього чарівника, з так би мовити, чарівною паличкою. І він і дав мені мій перший поштовх. Ну а далее все пошло природным шляхом, как у всех талантливых людей. А скажите, пожалуйста, Олег, он вас до сих пор протежирует? Вы знаете, я, я там протежую. Я уже сам вырос, взял приклад и сам протежую молодых хлопцев. Олег, вы скажите, пожалуйста, а что это у вас такое за замечательный аксессуар? А це знаєте, как в песне о подарили. А, скажите, пожалуйста, как вы думаете, вот, Олег, все люди удовлетворены вашей деятельностью вот на этом поприще? Ну вы же знаете, что я чутливо реагирую на каждое прохание народа. Так бы мовити, глубоко проникаюся каждой проблемой. Это, конечно, все. Замечательно, но Олег, что бы вы хотели сказать напоследок нашим зрителям? Помните одно, где бы вы ни были и чем бы ни занимались, успеху добиваться треба прежде всего головой. А у нас миниатюра в кабинете у замдекана. Староста, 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 староста. Мені дуже потрібно терміново, 10 гарних, вихованих, гарно вдягнених, обов'язково серйозних, морально підкованих, міцних хлопців для дуже серйозної роботи. Альо, альо, хлопці, швидко сюди, завдання з деканату. КВН це єдиний захід, де всі п'ять факультетів можуть зайняти перше місце. Одночасно замітьте, тільки саме нам. Збірна викладачів Припорт. Дякуємо!